Как лист капусты способен вылечить кашель? Это народный метод лечения кашля, который использовали раньше и используют сейчас. Итак, берем капустный лист, опускаем на 1-2 минуты в кипящую воду, затем намазываем медом и накладываем на грудь. Если сильный кашель, то берем 2 листа, один на грудь, второй на спину. Наденем облегающую футболку, и она хорошо держит всю ночь. А на утро от капустного листа почти ничего не останется. Вместе с медом он впитается в кожу, оказывая тем самым целебное действие. Так делаем 3-5 ночей, и кашля как не бывало. Интересно.